постоянно кашель, ну что-то выходит у вас через горло, что-то прокашляется, что-то прям пытается из вас выйти. Признайтесь себе, что вы чувствуете на самом деле по отношению к себе, по отношению к ситуации, по отношению к этим людям. И выскажите, наконец, им правду, какой бы она ни была. Расставьте уже эти границы. Ну и то, что вам не хочется слушать, проявляется в том, что ухо закладывает. С какой стороны ухо закладывает? Кто там с этой стороны постоянно? Да, с мужской, женской, с близкой, с общественной. Пожалуйста, посмотрите внимательно на то, что вы проявляете в мир, что вы принимаете от мира, насколько в этом нет баланса.